Это очень важно, чтобы новый застройщик принципиально разобрался в ДНК финансовой части проекта. То есть при всей многосложности и действительно разных сценариев расчета природа финансовой модели очень простая. И вот очень важно эту природу понять. Вот у нас была в начале годовая финмодель, которую вот вы разобрались полностью и поняли, что на самом деле для того, чтобы понимать, эффективен проект или неэффективен, нужно там два параметра и третий вывод из этого. Это выручка, кредит плюс процент. И вот есть вводной параметр, так называемый LCR.